Куда да, вы уходите, Виктор Ильич? Ну что случилось, что вы за пять лет пришли ко мне в гости? Что, я не за 5 лет, я с тобой проходил. Куда со мной проходили? Зайдите, пожалуйста, сюда. Вы пришли меня проверить. Пожалуйста, заходите сюда, я, я не вас не жду. Я сюда... я вы сюда... мой руководитель. Зайдите, пожалуйста, в кабинет сюда. Ну, что случилось, что вы за пять лет пришли? Может, это угрожает мне выдать с работы? А что это сегодня после сессии, вы вдруг пришли? Вам показать, как вы на нашей территории, вы пришли, если меня, пожалуйста, прогулялись. Это сделано, я покажу, когда ремонт был сделан. Не списанные деньги, а сделанные ремонт. Не, одну секундочку, вы расскажите людям, коллегам, вот мой непосредственный я начальник, вы его начальника Костенчу. Как вы смеете мне звонить, угрожать, я что вы меня уволите с работы, я что я, не голосую за снятие как я. это вы мне угрожали? Я, иду писать угрожаю. заявление в областную прокуратуру на вас. подключается еще три депутата, которые вам угрожали. Ну вот, пожалуйста, я могу любого получить. Вы за лет сколько раз были? 15. Сколько раз вы Вы ни разу не блять, пусть подтвердит кто-то, сколько, сколько раз вы будет. Как Нормально, вы. С вами. как вы со мной разговариваете. Как вы смеете мне угрожать, что меня выгоните с работы? Вы мне прямым текстом по телефону. Вы посмотрите, как работать надо. Встретите с жителями, объясните. Им. Если у вас есть политические претензии, какие-то будьте не добры, печи. решайте с а паном Волошиным вместе. Потому что у меня рабочее место. В коммунальном предприятии, которое а я делаю депутат? отлично. Я депутат в тот Очень момент, минуту, когда я хочу. Я мажоритарщик. Я депутат на той территории, на которой проедетесь. Посмотрите, как нужно работать. Я вижу как ты разговариваешь. Разговариваю так, что не дай Бог, что не поставляйте дать догану. Эту догану будет вместе со мной в суде доказывать. Вы покажите, и объясните другим, как нужно работать. Я за свою работу отвечаю я еще раз. Я хотел назад. сегодня показать твои недостатки. У ты меня нету бой. недостатков. Запомните Нет. себе, пожалуйста. Мой недостаток один. Единственный, что когда-то когда не да? голосовал, когда вас снимали. Вот единственный мой недостаток. Это единственный я мой недостаток. И работаю. тогда меня выгнали из-за вас с работы. И сейчас вы мне смеете звонить а мне, может, Пусть сказать, что вы меня выгнали с работы? Я работаю отлично, еще раз сказал. И могу а любого научить. Могу любого научить работать.